...перед нами і Уряд, і ми всі розуміємо, що енергоефективність це тема номер 1 на сьогодні. Значить, Семінарна тема називається у нас Впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів житлових будівля. Тому ми сьогодні запросили голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, місцевих голів, керівників житлово-комунальних підприємств. ...давали объявление в газету в Индианачевиче, на сайте Ради администрации, То есть такого было желание... енергозбереження за державною програмою з енергоефективності. Буде інформувати нас з цього питання Яричу Константин Олександрович, представник комісії з розвитку енергетики та енергозбереження Українського союзу промисловців і підприємців. Далі питання розглянемо проведення енергоаудиту будинків. Інформуватиме Костатий Сергій Михайлович, директор компанії «Бутенерго». Да? Здравствуйте, уважаемые участники семинара. Меня зовут Пикня Сергей. Я представляю государственный банк, ну, один из трех банков, да, которые работают о государственной программе Это с госэнергоэффективностью. Программа рассчитана как на юридических лиц, да, в лице ОСНД и ЖСК, так и на физических лиц. Начну с тепловой, и ИПТ, утепление, окна в местах общего пользования, модернизация системы электро... электроосвещения. Вот. Касательно, касательно условий кредитования, они чуть-чуть отличаются тем, что мы кредитуем, мы кредитуем без первоначального взноса. 100% ваш проект в размере 100%. По поводу разовой комиссии. Разовая комиссия у нас может быть превращена в годовой процент. То есть разовая комиссия 0,1%, а процент по кредиту увеличивается на 1,5%, на полтора. До одного года базовый процент 22,9%, свыше одного года 24,5%. Сроки кредитования те же. До 10 лет это утепление, до 5 лет это все остальное далее. Повторюсь, что компенсации подлежит только материалы и оборудование. Работа под компенсацию не попадает. Компенсация 40-70%, еще раз повторюсь, да, если в доме в ОСМД со собственники получатели субсидии, то компенсация увеличивается там, соответственно, прямо пропорционально на количество этих субсидантов, получателей субсидий, может составить там в среднем 50-55%. Касательно, ну, может быть, не задавали вопрос, восстановлюсь, касательно обеспечения кредита, да, кредиты, эти кредиты для вас в государственных банках беззалоговые, но ежемесячного платежа или может быть там депозит опять же в размере одного ежемесячного платежа компенсация компенсация поступает компенсация поступает э, там через месяц э, после того как вы после того как вам осуществили работу и вы предоставили подтверждающие документы я раздал вот такие буклеты где подробно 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 условия как который необходим на кредит. И простой расчет, да, можно, э, я надеюсь, мы вас убедили в вот, целесообразности кредитования по этой программе. Вот. Здесь простой расчет, если вы берете кредит на счетчик, на тепловой счетчик. Вот Антон, мой коллега, уже подробно проговорил, да, нужно повторяться или нет, или И лица тоже могут физические лица со собственники ваших жильцы, ОСМД могут также обратиться за э, кредитованием по этой программе. Опять там достаточно широкий спектр. Они могут э, поменять себе окно в квартире, могут установить счетчики в квартиру, э, поменять батареи, заменить двери. Но здесь компенсация, она идет, стартует от 30 процентов, а не от 40, и до 70-70, если субсидия. Вот. Также эти лица могут приобрести котлы не газовые, не Компенсация составляет 20 процентов. А касательно подхода Укргазбанка к кредитованию физических лиц, он может быть чуть-чуть более лоялен в плане анализа доходов и расходов, мы готовы кредитовать физлицо с минимальной пенсией, с минимальной зарплатой. Но возрастной сенс, возраст заемщика по окончанию, по окончанию кредитного проекта ограничивается 65 лет, 65 годами. Мы находимся, у нас в Украине 170 отделений, в качестве у нас 6 отделений банка, которая находится в районе метро Научная, адрес улица Космическая, 20. Задавайте, пожалуйста, вопросы, с удовольствием отвечу. Касательно, может быть, вопрос был по утеплению дома, значит, потенциальный заемщик может прийти с счетом фактуры на материалы, которые он планирует использовать да, в плане утепления если эти материалы как бы попадают, все сходится с перечнем материалов, потом по, по факту он приносит накладную и получает там мы заводим реестр, и он получает компенсацию. Имеется, имеется реестр. Я давайте, когда закончится семинар, дам вам такой букет, Здесь наши контакты. Если у кого Вы звоните мне, я вас коммуницирую с отделом Украины от который занимается кредитованием без ну, как Расстояние бы не имеет значения. Касательно СМТ, мы готовы с удовольствием приедем на ваше собрание, расскажем, приедем там с ноутбуком, покажем расчеты, чтобы вам было проще и эффективнее убедить ваших жильцов. Потому что время терять не стоит я призываю вас воспользоваться этой программой. И еще маленькое дополнение. Я так понимаю, может есть здесь представители, представители, которые вот думают, представители жильцов, которые думают о создании ОСМД. Вот, то мы готовы кредитовать вновь созданные ОСМД, если они просуществовали три месяца. 3 месяца. Но тогда форум для принятия решения пользу кредитования, должен быть от ваших жильцов не менее 90%. Если ОСМД существует уже более 6 месяцев, более 6 месяцев, то достаточно голосов «за» в размере 2 трети, 67% ваших жильцов. Это маленькое дополнение. Пакет документов. С пакетом документов поможем, расскажем, проконсультируем. Не переживайте. Расстояние между Дергачами и Харьковом достаточно маленькое. Вот, обращайтесь, звоните. Спасибо за внимание. Если нет вопросов, задавайте. Если нет вопросов, а спасибо там, большое. Телефоны, сказать, потому что, ну, как бы не все да. в зале, но нас занимает сейчас телебачение, и дорогой, район увидеть все да. Раз, а, запишите. Запиш... на сайте да. а. Запишите. Запишите. телефоны Запишите. Запишите.